живем, чтобы не быть одинокими. Чтобы делать что-то доброе, радовать маму с папой. Чтобы любить маму и папу. Чтобы помогать друг другу. Чтобы друзей было много. Чтобы город был не просто так, а чтобы там жили люди. Я живу, чтобы я вырос. Мама и папа живут, чтобы были у них детки. Я живу, чтобы учиться. Для того, чтобы что-то хоть делать, например, работать там, учиться. Чтобы быть счастливым, надо хорошо слушаться и надо любить кого-то. Чтобы играть со всеми и дружить. Чтобы любить, мечтать, чтобы быть счастливыми. Ну как, зачем? Чтобы помогать природе, другим людям и животным, и все остальное делать.